Вот этот маленький кустарничек я встречал в тех местах, где нет никаких дров. Абсолютно. Начиная от севера Красноярского края, Хабаровский край, Магаданская область, Якутия. Он называется кассиопея. Мне кажется, четырехлистная. Я еще проверю, но мне кажется, четырехлистная. А в Якутии называют бензин трава. Ее называют именно потому, что ты возьмешь сырую траву, вытащишь ее из воды, подожжешь, и она начнет гореть. Что немаловажно. Иногда это единственная вещь, которая может помочь вам согреть чай или обогреться. Еду вы, конечно, наверное, не сварите. Может, не хватит, или надо ее очень много. Но горит она действительно как бензин трава. Попробуйте увидеть. Будем разжечь бензин травой. Зажигалку не имеющая. Но это скай, там вроде бы какой-то запах какой-то есть. Не хочет. Все, загорелось. Это бензин трава. Тихо-тихо, чтобы не погасла. Погасла засада. Ладно. Есть. Теперь ветер не помешает уже, надеюсь. Все, бензин трава. Горит как береста. Лучше, конечно, брать с собой бересту на растопку. Но бензин трава тоже ничего. Когда она мокрая, она, конечно, не так хорошо горит. Надо ее растопочку какой-нибудь. А когда сухая, она как порох. Все. Сейчас сделаем себе обед со сникерсами. И все. И пойдем.